День знаний праздник для всех. Первый звонок уже прозвучал в Запорожском следственном изоляторе. Торжественная линейка прошла без традиционных праздничных атрибутов. Не было ни цветов, ни воздушных шариков. С теми, кому придется осваивать школьную программу по ту сторону свободы, общалась Инна Гогой. Вместо костюмов и белых рубашек, футболки и джинсы. Опустив глаза, подопечные запорожского следственного изолятора слушают гимн Украины. Ко дню знаний в следственном изоляторе подготовили концерт, работники СИЗО пожелали своим подопечным хорошей учебы, веры в себя. И самое главное, больше не оступаться. И школа в этом ребятам поможет. Чтобы они, когда вышли на свободу, чтобы не совершали больше преступлений и не думали даже о них. Школа очень даже во многом помогает. Они потом после нас идут в свои учебные заведения. И учителя у нас очень хорошие, конечно. Воспитание от них идет очень ну, много процентов это идет от школы. Осваивать школьную программу в следственном изоляторе будут 45 человек, 10 из которых несовершеннолетние, самому младшему 15. С учениками занимаются педагоги 12 вечерней школы, преподают почти с два десятка предметов, кроме физкультуры, пения, рисования и музыки. Предпочтение отдается географии, истории, да, каким-то обществоведческим наукам. Немножко слабее математика, точно так же, как в обычной общеобразовательной школе. Идет оценивание учащихся знаний, умений и навыков учащихся. Звичайные дети, звичайно, но только незвичайная обстановка. Поэтому индивидуальный подход, звичайно, должен быть. Первый урок этого учебного года посвящен 200-летию со дня рождения Тараса Шевченко. Рассказ преподавателя внимательно слушает 17-летний Стас. Литература – один из его любимых предметов. Еще интересуется биологией и математикой. На свободе Стас планирует продолжить учебу и получить профессию. Освободиться, условно, срочно пойти учиться. Механиком, слесарем, авиадвигателей. Правда, с оптимизмом к занятиям в СИЗО приступают не все. Не знаю, не хочется что здесь может хотеться. Избавиться от апатии подследственным помогают психологи. В СИЗО надеются разговоры по душам, хорошие оценки и занятия с педагогами помогут подопечным уверовать в свои силы и стать на правильный путь, освободившись, получить аттестат об образовании в обычной школе и начать новую жизнь.